Предательство по почте и по факсу. Глава РФ все видит это и позволяет Интерфаксу шпионить за РФ раздетой. Позвольте, как же понимать, как сговор, глупость или тщетность? Народ РФ желает знать, кто отвечает за секретность. Вот этот интерфакс тевтонный, соизволение главы, вскрывает комплекс оборонный для извращенцев половых. Они же нам воткнули палки, чтобы застопорить шестеренки, газотурбинные черпалки и банкоматные масленки. И этот самый интерфакс вынюхивает все. Клеймо на лбу зеленый бакс, а рядом демосел. Вы можете себе представить, он держит филиал с хохлами. У нас 300-х негде ставить, а тут такое оригами. Сограждане курносы, вы ж большинством избрали. Мы люди прямоносые другого ожидали. Кристально чистого, чтоб был, без пятен в биографии, чтобы равномерно поженил финансы с географией. А что имеем мы сейчас? Шпионство Интерфакса в пределах видимости глаз главы для англосаксов. Будь глава РФ чуть ниже, рангом, не Эвенко, его при большевистском движе поставили бы к стенке. Сталин на фашиста сына не менял, а орел двулистный к западу слинял. Пейте, русаки, пейте чашу горя. Вы же, мастаки, ждать чудес у моря. Молчат Госдумы комитеты. Нахрен что кому сдалось? Интерфакс врагам советы шлет без всякого авось.